Третий мне лично. И вы рады, что например, А ты покушаешь, а потом вы, говорите, сильный, и, сильный. А, Практически ну, удвоилось. Да? Да? Сейчас ты чуть-чуть сильнее, а, потому что а когда все свежо, ты орел. Количество медалей повышалось. Тогда в следующий будешь самый сильный. Да? Спасибо большое. Ну что ж. а, а, а Мы продолжим нашу мечту. Сегодня открытие 30-х Олимпийских а игр в Лондоне. А вот 9-й город, город мира. У нас есть уникальные кадры предыдущих двух Олимпиад. И посмотрите э -э хронику 1908 года. В а! 1908 году вообще-то Олимпийские игры да. должен был проводить Рим. А? И в свершении безумия. Тогда как вы понимаете... Все Причу было иначе, мир был другим, более медленным, и олимпийские игры появились тогда, в краю веков Великобритании, в Лондоне, и в Лондоне эту олимпиаду. И, и опять-таки это были сжатые Абород, сроки, очень сжатые сроки, два года, это очень много, даже тысячи людей за Следующие олимпийские игры тоже были не совсем... Потолок, туда, в, городе, в Лондоне в ходу еще были спортсмены жили разбросанные по всему городу в офицерских казармах где угодно и это были олимпиады А, было очень много современных нововведений. Впервые игры транслировались по национальному телевидению. Впервые была создана волонтерская программа на этих Олимпийских играх. И впервые в истории Олимпиада спринтеры начинали бег с колодок. Несмотря на всевоенное время, игры поставили очередной рекорд по количеству участников. 59 стран, 4099 спортсменов приняло участие в этих Олимпийских играх. Команды. СССР, Германия и Япония СССР отказался сам Ну а собственно Германию и Японию Не пригласили как да, военных Агрессоров Это был 1948 год Уже переведенный цвет Мы понимаем, да, что это уже все Современные кадры Что надо сказать Можно сказать о тех играх Значит, они обошлись недолго, естественно, потому что были такие времена. Но...